Да, Валентина, кроме тебя все боятся что-то видеть в пути. И еще, наверное, постели лежат. Не могут. Good morning. Today is the concept and the principle of sustainable development. Тема сегодня концепции и принципы устойчивого развития. One of the lecture. One lecture. Concept sustainable development. Концепция устойчивого развития. The principle of justice. Принцип справедливости. The principle of conservation of natural environment. Принципы сохранения природы. The principle of holistic thinking. Принцип целостного мышления. Principle seen globally, act locally. In brackets, it calls the future, act now. Принцип. Думать глобально, действовать локально. И там в скобке думать о будущем, действовать сейчас. A brief history of nature conservation on the last 30 years. Это краткая, ну, здесь можно назвать историю или описание сохранения природы за последние 30 лет. Yes, это вот годы, forms of nature protection, это формы защиты природы, the most important even, это наиболее важные события, парадигма, the slogan of the time, парадигма или лозунги времени. 1960s, the lack of concept about the fate of nature. Это вообще забыто о том, что надо заботиться о природе. The first publication, the great public interest. Первые публикации и большой интерес общества. Opens circle. Это открытие круга. 1970 год. Reducing pollution of environment, chimneys and fine filters. Это уменьшение загрязнения среды. Это высокие дымоходы и тонкие фильтры. First International Conference of Environment and Development in brackets Stockholm 1972. Первая международная конференция по окружающей среде и развитию. One ecology, two development.
Это то, что там парадигма в конце дается. Там в то время было парадигмы. Экология. Первое экология, второе развитие. 1980 год. Development of technological system to reduce the impact on the environment technology closed loop and the production of waste. Развитие технологических систем, сокращающих влияние на окружающую среду. Технология закрытия там выбросов и производство и отходы производства. Report of the World Commission on Environment and Development Our Future in brackets 1987. Доклад Всемирной комиссии по окружающей среде и развитию. Наше будущее, 1987 год. Ecological development. Экологическое развитие. 1990 год. Formation of long time and multi-component systems for the protection of nature. ISOA, NAIS, LA, 21 and others. Формирование длительное время различных компонентов системы защиты окружающей среды или природы. Это такие программы, как ISO, NAIS, LA-21 и другие. Second International Conference of Environment and Development in Brackets Rio de Janeiro, 1992. Вторая международная конференция по окружающей среде и развитию Рио-де-Жанейро, 1992 год. Sustainable Development. Устойчивое развитие. 20, yes. Development and implementation of the concept of eco-efficiency. In brackets, eco-efficiency. Разработка и внедрение концепции экоэффективности. Экоэффективность. Third International Conference on Environment and Development. In brackets, Johannesburg. 22. Третья международная конференция по окружающей среде и развитию. Йоханнесбург, 2002 год. Think of the future, act now. Думать о будущем, действовать сейчас. The concept of eco-efficiency parts into practice the idea of sustainable development, combining a variety of tools and methods of estimate at the same time, allowing the company to increase profits and reduce harmful effects on the environment. Implementation of programs to improve the eco-efficiency requires not only capital, but also the adoption of competent decision based on objective information obtained through environmental audit, environmental assessments, evaluation, environment effect, and others.
концепция экоэффективности – это часть практической идеи, практики идеи устойчивого развития, сочетает различные инструменты и методы оценки некоторых, разрешает компаниям увеличивать, сокращать вредные, увеличивать свое направление и сокращать вредные эффекты на окружающую среду. Внедрение программы улучшения экоэффективности требует не только капитала, но а также приспособления различные основы для объективной оценки и получения аудита окружающей среды, оценки их возможностей и влияния окружающей среды и другие. The concept of sustainable development. International Commission on Environmental and Development in 1987. This concept defined is halal. Sustainable development. It is development that meets the need of the present, but doesn't compromise the ability of future generation to meet their own needs. Концепция устойчивого развития. Международная комиссия по окружающей среде и развитию в 1987 году определил концепцию таким образом. Устойчивое развитие – это развитие, которое обеспечивает настоящее необходимым и не препятствует возможности будущим поколениям обеспечивать себе необходимым. The principle of justice. Fairness is an essential principle of sustainable development, whose main goal is to ensure a high quality of life for all people in the world, including future generations. Fighting poverty, one is key objective sustainable development. Принципы справедливости – это принципы устойчивого развития, основной целью которого является обеспечение всех качественной жизни всех людей в мире, включая и будущие поколения. Борьба с бедностью – один из ключевых задач устойчивого развития. The principle of conservation of natural environment. Not to destroy the balance of nature, or the ability of the biosphere to heal itself. Man's task to organize the process occurring in the social and the technosphere that they did not make any irreversible damage to the biosphere process. Это принцип сохранения природы. В чем она заключается? Она заключается в том, чтобы
не нарушить баланс природы или возможности биосферы самореализовываться. Люди ставят задачу организовать процесс занятий социальной и техносферы, так использовать их для того, и так организовать работу для того, чтобы не было необратимых вредных явлений, процессов в биосфере. The principle of holistic thinking. Это принципы целостного мышления. This principle of reflected in one of the report of the World Commission on Environment and Development. Until recently, our planet has embodied the huge world in which human activity and its consequences clearly delimits within states, industries, in fact, energy, agriculture, trade, and wider areas than existing borders began to disappear. This applies in particular to the various global crises that cause public concern. Это принцип целостного мышления, это принцип, отражающий один из докладов Всемирной комиссии по окружающей среде и развитию. До сих пор наша планета считалась очень большим миром, в котором люди проживают и занимаются определенной деятельностью. И, следовательно, они обычно ясно требуют занятия различными занятиями индустрии, в скобке это энергия, сельское хозяйство, энергетика, сельское хозяйство и торговля. И занимает это большие площади. Поэтому существование границ начала как бы не определялось, не выявлялось. Вот эта практика различная, это практика, которая приводит к различным глобальным кризисам, является причиной определения общественности. Think globally, act locally. This principle means that in single, interconnected, and the limited world, every decision and action in the field of development or environmental impact should be checked with the way it fits into the overall development strategy. Стратегия это higher level.
это думать глобально, действовать локально. Что это за принцип? Это принцип значит то, что не единственное имеет значение, а имеет значение связь между явлениями. И ограничивающий мир надо рассматривать как действие в определенном поле развития и влияние среды необходимо контролировать и связывать вот это развитие со стратегией, которая находится на более высоком уровне. То есть то, что вот действует глобально, думать глобально, действовать локально, свои действия надо согласовывать с тем, что происходит в мире. Вот в таком смысле мысли. Three-way reproduction of environment resources in the world. Три способа воспроизводства ресурсов окружающей среды в мире. Ну, здесь ресурсы среды написано, ресурсы природы, можно сказать, в мире. Saving expanded reproduction of natural ecosystem, especially of plant communities. Environmental function, which is a guarantee of a healthy environment. Это сохранение от растраты, от репродукции, то есть экосистемы, особенно в планетном масштабе, сохранение среды, функции, которые гарантируют здоровую среду. То есть экосистему так использовать, чтобы их сохранить в здоровом виде. Creating natural and economic systems, environmental function are equivalent to the function of natural ecosystems which took place. Создание природы и среды и экономическую систему окружающую функцию, определяющую функции и эквивалент в том, что происходит в экосистеме природы, и которые они используют в определенном месте. То есть здесь что надо необходимо делать, чтобы функции природы было эквивалентно функции экосистемы, природной экосистемы. The introduction of environmentally friendly technologies that eliminate the effect of economic activity adds to human life. Внедрение в экологические технологии и исключать эффект при хозяйственной деятельности, чтобы они не мешали
жизни человека. То есть создать такие условия хозяйственные, чтобы они внедрить эти технологии, чтобы они не мешали здоровому образу жизни человека. Thank you for attention. You can turn off. Get out of the connection.